ЮНІСЕФ це організація, яка займається захистом дітей в усьому світі. Окрім реальної допомоги, вони використовують такий емоційний засіб, як фотографія, які допомагає донести проблематику до кожної людини. Расскажи, чем занимается организация ЮНИСЕФ? ЮНИСЕФ uh, это детский фонд Организации Объединенных Наций. Наш главный мандат это защита прав детей. Uh, мы... Наш фонд в Украине работает с 1997 -го года. И сейчас мы делаем четыре основные программы. Одна это защита прав ребенка, вторая это развитие детей и их здоровья, где мы помогаем детям и их семьям. Uh, третья программа это ВИЧ СПИД. И как бы проекты, направленные на решение этой проблемы в Украине. И четвертое – это информация и адвокация по правам ребенка. Какие информационные проекты инициирует ЮНИСЕФ в Украине и в мире? Наряду с техническими проектами помощи, когда мы доставляем оборудование, помогаем с лекарствами, решаем проблемы детей на национальном уровне, ЮНИСЕФ, конечно же, делает целый ряд информационных проектов. Информационные проекты направлены на повышение осведомленности и информированности общества о проблемах детей. Одним из инструментов, которым мы пользуемся, есть, конечно же, фотография, как один из наиболее ярких инструментов, способов рассказать о проблемах детей. Організація ЮНІСЕФ щорічно проводить акцію для фотографів фотороку. У 2008 році першу премію виборола молода бельгійка Еліс Сміт за фотографію вижити на Гаїті. Друга премія цього року поїхала до Ізраїлю за фото землетрусу в китайській провінції, а третя відправилася до Угорщини у 2005 році. Перше місце зайняла фотографія української безпритульної дівчинки з Одеси. Якщо ви хочете прийняти участь у щорічному конкурсі фото року, що проводить організація ЮНІСЕФ. Додаткову інформацію ви зможете дізнатися на сайті www.unicef.org.ua. Крім проєктів з дітьми по фотографії. Ми часто працюємо з професіональними фотографами. Ми ЮНІСЕФ привлекають їх для того, щоб сделати серію фотографій, либо, наприклад, как делает офіс ЮНІСЕФ в Германии об'являємо конкурс. Он называется UNICEF Photo of the Year, фотография года UNICEF, где мы приглашаем профессиональных и непрофессиональных фотографов присылать свои фотографии на детскую тему. Этот фотоконкурс есть очень успешным, на наш взгляд. Очень много хороших, ярких работ, где соединяется креативность и э, фотография как искусство, и дети, и их проблемы, э, которые освещаются и иллюстрируются из разных стран мира. Представительство ЮНИСЕФ в Украине открыто к любым формам сотрудничества. Мы очень заинтересованы в сотрудничестве именно с украинскими фотографами. В наших планах э, фотопроекты э, являются достаточно приоритетным направлением, а потому что нам бы хотелось, чтобы украинские фотографы рассказывали о проблемах украинских детей, с одной стороны, и с другой стороны, чтобы дать возможность, больше возможности украинским фотографам показать свои работы на мировом уровне. Інколи не обов'язково звертатися до різних благодійних організацій, якщо ви володієте мистецтвом фотографування і хочете якось допомогти дітям із дитячих будинків. Хорошим подарунком для них може бути ваша фотографія. В рамках Дня захисту дітей фотографи Ольга Кочеткова і Лілія Свірдинко вирішили зробити подарунки дітям-сиротам. Приклади дитячих портретів ви бачите на екрані.